Глеб Остапенко, политический консультант, эксперт по внешней политике, присоединяется к нам. Глеб, добрый вечер. Рада приветствовать вас в прямом эфире телеканала Freedom. Добрый вечер. Глеб, в самом деле угроза со стороны Российской Федерации для европейского континента, она совершенно очевидна и действительно, как сообщает и украинская разведка, и разведки европейских государств, она может э, стать реальностью гораздо раньше, нежели думали э, ранее аналитики, не к 30-му году, а раньше. Как вам кажется, насколько э, серьезно э, вот к этой угрозе действительно сегодня подходят э, в европейские столицы? Или все-таки э, пока они находятся, может быть, ну вот мне так думается, в плену ну, определенных иллюзий, что ли, что угроза не настолько реальна? Я могу точно сказать однозначно, что согла соглашаюсь с тезисом про то, что они находятся в иллюзиях. Мы прекрасно понимаем, что страны, государства и вообще в принципе общество и люди никогда не ощущают полноценную угрозу войны тогда, когда этой угрозы фактически нет на территории своих же государств. Мы ясно понимаем, что сейчас Европейский Союз и Европа считают, что пока идет война на территории Украины, они в определенной мере обезопасены, потому что якобы Российская Федерация кидает все свои усилия и всю свою мощь все свои ресурсы на территории украины однако это наивное мы все прекрасно понимаем что эта война не про украину это война про весь европейский континент про диверсификацию власти про перераспределение влияния в мире и ясно что российская федерация пытается играть до сих пор в игру что они имеют какое-то влияние что они тоже могут претендовать в определенной мере на скажем так новый мировой порядок ну и в этом контексте, конечно же, многие европейские государства и, что важно, многие европейские общества и вовсе не готовы к реальной полноценной войне, тем более полномасштабной. Поэтому для Германии, Польши, для Франции, для многих тем более, что балтийских государств чрезвычайно важно не просто строить заборы, как это делает сейчас Литва, хотя это, конечно же, важно. И Польша построила хорошие заборы, которые защищают их от, например, мигрантов или каких-то локальных провокаций, которые поддерживается режим Лукашенко на границе Беларуси и Польши, но э, я бы на их месте действительно бы создавал бы первые линии обороны, первые окопы, ставил бы зубы дракона, так называемые, потому что, ну да, это могло бы дать какой-то сигнал про то, что вот якобы э, Европа готовится к какой-то там провокации против Российской Федерации, как бы про это заявили в Кремле, однако здесь не про медиа и здесь не про ИПСО, э, не важно, что говорят русские, они всегда придумают, что говорить для того, чтобы Скажем так, соответствовать той риторике, которую они постоянно транслируют уже, скажем так, последние 11-12 лет. Но важно действительно готовиться и не просто заявлять, не просто говорить про какую-то там эфемерную стену дронов, а действительно взаимокоперироваться с Украиной, действительно консультироваться с Украиной. У нас есть много людей, которые действительно понимают природу этой войны, понимают, каким образом противодействовать Российской Федерации. В Украине идет война 21 века а Европа и Европейский Союз, конечно, пытаются догонять, однако я общался с многими людьми на различных форумах, на Брейван и так далее, и люди говорили, что вот даже те же британцы, мы приезжаем с Украины, мы понимаем, что здесь происходит, мы возвращаемся в Лондон, нам показывают наши беспилотники и наши технологии, и мы говорим, дорогие друзья, да, это выглядит дорого, это выглядит классно, однако это не работает, это больше не работает на Земле, это больше не работает в войне 21 века. Поэтому обмен технологиями, да, у Европы есть невероятные технологии, высоко, скажем так, высокопарные, такие очень конкретные, однако это дорого, это не работает, и герберы, которые залетали на территорию Польши в сентябре месяце 25 года, это подтвердили, когда гербера там за несколько тысяч долларов, максимум десятков тысяч долларов сбивается а ракетой, которая стоит 400 тысяч долларов, это немыслимо, эту войну можно тогда таким образом в финансовом плане Протянуть ну неделю, но ну, месяц, но ну, три месяца, но ну, полгода, но ну, никак не э, год или два. А мы прекрасно понимаем, что э, бороться с Российской Федерацией объективно не так легко, и здесь нужно включать рацию, а не только так называемый в английском языке wishful thinking, когда люди думают, что вот это как-то можно решить, и вот ну, как-то оно пойдет. Нет, нужно серьезно готовиться к войне, потому что все разведки говорят про то, что Российская Федерация имеет э, потенциал и ресурсы для того, чтобы по крайней мере локально провоцировать Европу, провоцировать НАТО, чего там стоит захватить, например, ту же Нарву. Поэтому Балтийским государствам и Польше однозначно в первоочередную, первоочередно нужно готовиться, ну а без Германии, без Франции, в принципе, европейская НАТО и не вытянет, поэтому они тоже должны, скажем так, подсуетиться. Да, вот как раз хотела с вами обсудить тему этой экзистенциальной главной угрозы, которую для Европейского Союза представляет Россия. Все же понятно, что в связи с этим страны обновляют свой подход и к безопасности, и не только. И вот Кремль все равно хочет идти на новый конфликт, поскольку мы понимаем, что без войны у Путина нет власти. Вот в частности Литва готовит новую национальную стратегию безопасности. Основными столпами обороны государства должны быть его вооруженные силы, устойчивость общества, а также союзники. Власти Литвы тоже подчеркивают необходимость подготовиться. То есть мы видим, что страны Балтии, они как никто в силу исторических, географических и ментальных причин не понимают, что такое Российская Федерация. А вот Европа только сейчас начинает, скажем так, формировать свой железный кулак. А без США, вот то, о чем вы сейчас говорили, без помощи США, сможет ли Европа обеспечить свою безопасность? И какая роль в новой архитектуре безопасности Европы играет уже Украина? Может, вопрос в том, понимает ли Европа, что она может протянуть без Соединенных Штатов. Конечно же, Соединенные Штаты в хорошем смысле дают такие скажем так, пусть будут пинки по отношению к Европе, сигнализируют про, скажем так, разные свои приоритеты, что они не готовы больше настолько сильно отвечать за европейский континент в вопросах безопасности, и эти негативные так называемые пинки, хотя это достаточно резкое слово, однако я его все-таки использую, дают прецеденты того, что Европейский Союз, Европа, Великобритания, северная страна начинают быстрее шевелиться, и это хорошо. Конечно же, взаимодействие обмен данными, технологиями, вооружением, разведданными между союзниками должен быть на чрезвычайно высоком уровне. И Соединенные Штаты должны понимать, что они в этом плане не должны сами себе стрелять в ногу, отходя от своих партнеров, отходя от своих основных европейских партнеров, потому что мы понимаем, что кистяк западной цивилизации это как раз такие европейские континенты и сегодняшние Соединенные Штаты Америки вместе с Канадой. Поэтому это партнеры, которые должны взаимокооперироваться, однако повышение доли ВВП процентов ВВП, которые тратят европейские государства на оборону, конечно же, должен э, быть далеко за пределами 2 или 3 процентов, а действительно должен подойти ближе к 3, ближе к 5 процентов, потому что да, социалки, да, welfare state, да, различные гуманитарные инициативы и так далее, да, это важно, однако, когда э, на континенте, да, на ее фактически востоке э, бушует, э, ну, почти третья мировая война, по крайней мере, за э, европейскими масштабами в в том или ином формате. Ну, как-то странно, если мы будем говорить исключительно про welfare state и про благополучие граждан. Да, благополучие граждан важно, однако нужно развивать технологии, нужно взаимокооперироваться в вопросах, скажем так, единой кодификации в рамках Европейского Союза и Европы касательно оборонки и касательно технологий, потому что мы видим, что сейчас Германия делает что-то свое, Франция что-то второе, Норвегия третье, Италия четвертая. Четвертое. Я считаю, что европейцы должны в этом плане взаимокооперироваться. С другой стороны, конечно же, если есть конкуренция между различными государственными членами в вопросах технологий и новых решений, это хорошо. Однако, когда это усложненная бюрократическая структура, когда она очень, скажем так, не долго шевелится, ну вот это создает определенные проблемы. Мы прекрасно понимаем, что если Российская Федерация нападет на Европу, то долго, долго шевелиться не то чтобы не придется, но не будет такой Роскоши. нужно будет реагировать быстро четвертая статья НАТО в этом плане не сможет э, обезопасить балтийские страны либо же польша нужно будет э, как бы активизировать пятую пятую статью и не две недели на консультации а 24 36 часов и поехали а, другого варианта нет с российской федерацией ну и в этом плане конечно же украина чрезвычайно важна потому что мы сейчас являемся форпостом мы сейчас являемся той страной которая фактически э, скажем так в соло вытягивает всю эту историю с Россией. Федерации, и европейцы должны нас ценить, так же, как и мы должны ценить европейцев, потому что европейцы дают финансы, дают вооружение, помогают в вопросах дипломатических, поэтому здесь мы абсолютно взаимосвязаны, и да, я иногда говорю про свой скепсис в отношении Европы, касаемо многих моментов и многих решений, которые они принимают, однако будем говорить словами фактов. В Германии, например, той же, в которой огромное количество мигрантов, эти мигранты не готовы воевать за Европу, у них абсолютно другая идентичность, они абсолютно другие люди, у них абсолютно другие ценности. Какая-то часть из них интегрировалась, однако я не думаю, что люди, которые приехали на территорию Германии в 2017 году и живут там около 7-8 лет, будут чрезвычайно проактивны в вопросе мобилизации в случае того, если нападет Российская Федерация на территорию НАТО. Поэтому... Различные программы, мобилизация молодежи, разъяснение 35+, плюс, 40+, плюс мужчинам, что необходимо все-таки готовиться к потенциальным, как минимум, провокациям вооруженным Российской Федерации на границах восточных НАТО, нужно. На это уйдет много времени, но вот Германия, в принципе, старается каким-то образом это объяснять своим гражданам, но мы не видим пока что полноценного результата и, наверное, увидим его только в том случае, если, не дай бог, все-таки полноценная война на территории Европы начнется. С другой стороны, технологии хороши, тот же Ryan Metal, а та же шведская Saab делает прекрасные типы и форматы вооружений, поэтому... Двигаемся в правильном направлении, но немножко долговато. Можно было уже делать реальные решения в 2022 году. Украина и так слишком много заплатила за то, чтобы Европа сегодня так долго раскачивалась в отношении своих внутренних вопросов безопасности. Глеб, а вот как раз действительно о Германии, уж коль скоро вы о ней заговорили. Европа должна более решительно отстаивать свои интересы, чтобы обеспечить мир и процветание в новом 26-м году. Об этом заявил канцлер Фридрих Мерц. По его словам, агрессия России против Украины – это часть плана, направленного против всей Европы. Давайте послушаем прямую речь и обсудим. Европа должна руководствоваться уверенностью, а не страхом, и должна взять дела в свои руки. Этот год может стать решающим для нашей страны и для Европы. Это может быть год, в котором Германия и Европа, получив новую силу, снова вернутся к десятилетиям мира, свободы и процветания. Вот что интересно, министр иностранных дел Украины Андрей Сибига считает вот ушедший уже в историю 25-й год годом окончательного пробуждения в европейского континента, объединенной Европы. Как вам кажется, а в самом деле можно ли рассчитывать, что вот действительно с началом 26 -го года вот этот вот маховик европейской объединенной семьи, вот он начнет крутиться быстрее, и начнут э, наши европейские друзья более активно, что ли, влиять, э, ну, в том числе на свою безопасность, да, поддерживая Украину. Ведь совершенно очевидно, что и вопрос вступления Украины в ЕС, это все для безопасности Европы, и вопрос усиления гарантии безопасности для Украины, это все для безопасности Европы. И никогда не будь там а уже сегодня. Абсолютно, абсолютно соглашаюсь. И в этом вопросе здесь важно не только про технологии, про мобилизацию общества внутри Германии, но и про то, каким образом сегодняшняя коалиция воли э, скажем так, перестанет быть коалицией заявлений и действительно станет коалицией воли и действительно примет важное решение разместить войска на территории Украины. Я не говорю про 50 тысяч, я не говорю про 100 тысяч, я говорю про то, что необходимо как можно быстрее создать прецедент того, что европейские континенты в том или ином формате зайдут хотя бы на какую-то часть суверенной территории Украины. Будет ли это западная Украина, будет ли это центральная Украина, лучше бы, конечно, на линию боевого столкновения для патрульных, Однако в этом вопросе мы тоже видим определенный оппортунизм со стороны Европы. Они говорят, что готовы разместить свои войска в случае перемирия или же так называемого долгосрочного мира на территории Украины. Это оппортунистический подход, это не совсем правильно. Я понимаю, что реалии такие, что вряд ли Европа действительно в ближайший месяц, например, примет решение разместить войска на территории Украины. Однако это очень выгодно говорить про готовность размещения войск на территории Украины тогда, когда Украина уже не будет воевать и не будет находиться, например, в полномасштабной войне. не знаю, произойдет ли это действительно. Сейчас Киев делает все возможные усилия для этого. Российская Федерация торпедирует, но мы все прекрасно эту ситуацию понимаем. Поэтому решительность как можно скорее и не консультации в рамках полугода размещать или не размещать, даже если перемирие все-таки будет, чрезвычайно важна. И сегодняшняя реакция коалиции Воли, которые фактически являются Франция, Великобритания. И потом, по логике, и Германия должны действительно принять для себя экзистенциальное, скажем так, на данный момент историческое решение все-таки дать себе волю и все-таки вспомнить, что такое действительно Европа, что такое европейский континент, что такое европейские государства и их влияние, или же дальше находиться в сомнениях и не, скажем так, и в таких полумерах. Поэтому э, и для Германии в принципе много сейчас сложных вопросов. Мы видим, что альтернатива для Германии, которая является фактически правопопулистической по идеологии партией, фактически э, поддерживает во многих макронарративах и в своей пропаганде внутренне партийной и Российскую Федерацию. И, конечно же, это чрезвычайно сложная история, потому что ее электоральные рейтинги поднимаются, и неясно, какой будет Германия, например, через 4 года. Поэтому мы знаем, что рейтинги Фридриха Мерца сейчас в Германии чрезвычайно низкие. Низки, однако, конечно, я в этом плане абсолютно поддерживаю канцлера Германии Фридриха Мерца. Германия самая большая экономика Европы, поэтому поэтому именно она должна двигать Европу в экономическом и вооруженном направлении для того, чтобы становиться более независимыми от Соединенных Штатов и самим, в принципе, понимать свою ответственность за свой же родной европейский континент. Глеб, тут совершенно очевидно, что следующая неделя будет под слоганом «Демократия» и работа с европейцами в сторону дипломатии. Но также Украина готова и к военному сценарию, потому что мы уже воюем и понимаем, что это такое. Спасибо вам большое за ваше включение. Глеб Стапенко, политический консультант, эксперт по внешней политике, был с нами в эфире канала «Фридом». Главные события Украины и мира. Самые интересные аналитические обзоры от авторитетных спикеров на YouTube Freedom. Подпишитесь, чтобы быть в курсе событий.